Там же по-разному можно считать. Там не кажется, можно принимать же правила два, он вылетел. То есть он уже третий. А он зими не боролся. Можно считать, да. Тройки. Герой. Раньше как было тройка. Все, если он с не боролся, все аннулируется. Правильно? Ну, правильно. Если он вылетел, его можно вылететь. Нет. Тот вылетел, который первому. И вот я ему проиграл первому. Где-то там. И тот потом проиграл, проиграл. А я дошел в тройку. Блин. Почему мне должно вот то поражение считаться? Он вылетел уже. Я ему проиграл. Но он-то вылетел уже. Я захожу в тройку, блядь, чистый, Все в тройку заходят чистыми Представитель синего. Отойдите, пожалуйста. Два синего. Сейчас за семьи? Подними за руку. Да. За счетом Еще 10-2. Встречу выиграл Песенко Бадан. Подготовь, прием, подготовь. Через 10 минут на ковре А будет встреча утешитель на 63 килограмма. Студух Игорь Луганская область Чалышев Смаил Крым. 2 часа 17 минут. Там еще утешение. А он же был перебит. Это Гамалея. Цю зустріч по балах виграв Курочкін Миколаїв і зайняв третє місце в категории до 54 кілограмів.